Саныч, это говорят, в хате крыса завелась. Крыса? Тут либо человек, либо труп. Третьего не держим. Ну, базар ходит кто-то вчера после проверки, говорить начал. Кто не видел, не видели. Хату тряси не будем. Паники ноль, но если найдется, швабры тут не только пол моют. Понял, я просто предупредить хотел. Предупреждаю те, кто что-то знает. Ты чего пришел, а? Ничего, Саныч, просто на всякий. Здесь за на всякий зубы прячут. Свободен.